Всем привет! Вот такая вот проблемка. Сейчас заведу. На улице минут 10. Пойдемте на улицу, покажу. Снимем ремень ГУРа, посмотрим, будет без него этот звук или нет. Поставил меточку, чтобы потом натянуть ремень. Сейчас ослабляем. Вот болт и вот болт на 12. Ослабил ГУР. Сейчас заведу, посмотрим. Ремень ГУР не натянут. Звука нету. Значит, это подшипник в ГУРе при натянутом ремне. Снял ремень. Крутится нормально. Ничего не хрустит, не дребезжит, не скрежет. Ну-ка, соберемся обратно. Ремень накинул, по метке выставил, зафиксировал, 2 болта сгребел. Сейчас заведу, посмотрим, что будет. Странно, но звук пропал. Перенатянул, как там, перенатянул ремень. Скрипка скрежета больше нет. Так. Спасибо за просмотр. Всем пока.